Бійці загону Кременчуцької територіальної оборони взяли під охорону мости та виставили блокпости на трасі Кременчук-Полтава. Згідно плану Генерального штабу України в Полтавській області проводяться військові навчання, де відпрацьовуються дії охорони стратегічних об'єктів та ліквідації диверсійних груп противника. Такі хочеться сказати. Ну що можна зробити за 10 днів? Можна зробити із гражданського людина, Человека военного, это можно сделать. Обучить ему всему нет, нельзя. Но дать азы, благодаря которым человек получает мотивацию и получает какой-то первоначальный, первоначальный уровень знаний и потом с удовольствием приходит на дальнейшее обучение, которое мы проводим на базе штаба обороны города Кременчуга, это да. З 1 по 10 вересня тривають навчання, згідно розпорядження начальника генерального штабу. Мета це відпрацювати, вдруг взірвуть МОЗ, як евакуювати військовозобов'язаних, зараз будуть залучені сили та засоби, тобто МЧС, міліція і скора допомога. Листа написал и начальнику городской милиции, и района, и СБУ, и Мирского раду, Все знали це. Больше военной, больше тактической медицины. Вот. Сортировка больных, распределение групп больных, легко раненые, средне тяжелые, тяжелые, то и, есть ну, и крайне тяжелые. То есть тут основное, чтобы определить, кого нужно эвакуировать в первую очередь, кого можно, скажем так, немножко отсрочно эвакуировать, и это не принесет, скажем так, вреда человеку. Допустим, по топографии идет теория, рассказывают, выходят на местность, полностью все делают на местности. Разведка, полностью все теория рассказывали, в общем, как оно, выходили, занимались, группами занимались. Тактика полностью здесь на поле, на тактическом поле. И окопы рыли, и войнушки играли. Одни захватывают, другие защищают, потом меняется. Полностью все погружено, как оно должно быть. То есть ребята, которые этим занимались здесь, они уже будут практически готовы к защите города. На мосту потребны люди, Які должны пешеходы контролировать и контролировать транспорт, какие еды. Дальше стоят секреты, посты выставлены, дозоры. На побольше такого этим заниматься, тогда будет оно более приближенное, более более реально будет. Люди оторванные, то есть те, кто не служил, много не служили в армии, поэтому они вообще первый раз не то что автомат, они видят сапоги там и форму и тому подобное. Ну, начинал в Германии, потом и в Афганистане захватил на Афганистане немножко, два месяца пока. Получил ранение, выбыло с Афганистана.